Привет, друзья! Сегодня мы будем готовить замечательный рулет из свиной грудинки. И нам нужно его подготовить. У меня здесь достаточно хороший большой кусман, примерно на 3-4 килограмма. У меня осталось небольшое количество косточек реберных, которые нужно убрать. Поэтому берем нож, желательно, чтобы он был поострее, и просто аккуратненько вырезаем эти кости. Нащупываем их. Вот они идут у нас параллельно. Аккуратненько врезаемся ножом вдоль них. Вот так вот их подрезаем. Теперь аккуратненько ножом просто под ними проходимся. Здесь в самом конце, где ребро крепится к мясу, здесь есть белый хрящик. Желательно его тоже зацепить и вырезать вместе с ним. Вот максимум, чтобы оставались совсем уже мелкие такие мягкие хрящики. Сами кости, разумеется, можно выбросить или оставить для приготовления какого-нибудь бульона. Неправильно было бы с моей стороны сказать, что у меня здесь только грудинка, потому что здесь у меня начинается часть от корейки. Вот здесь вот она, можно сказать, шла ребрышки, и нижняя часть грудинка самая жирная, самая толстая. Здесь у нас так называемые уже сиськи-соски шли. С кожи я их срезал. И вот эту вот часть с большим количеством жира тоже можно убрать, потому что нам будет очень жирно. Аккуратненько ее подрезаем, убираем. Это сало идеально оставить для приготовления каких-нибудь котлет. Но нам нужно подготовить, просолить, проперчить и промариновать наше мясо. Для этого я буду использовать обычную соль, черный молотый перец, можно использовать какие-то сухие травы или свежие, если вам нравится, и большое количество чеснока. На внутреннюю часть, шкурку, мы не трогаем. Обильно посыпаем солью, чтобы у нас каждый кусок был хорошо просолен. Черный молотый перец. Конечно, можно использовать и острый красный, можно использовать копченую паприку. Здесь все зависит исключительно от вашей фантазии и от ваших вкусовых предпочтений. В следующем я добавляю сухие травы. Тимьян, розмарин, орегано. Потрясающе подходит для этого блюда, на мой взгляд. И чеснок выдавливаем через пресс. Прям зубчиков 5-6. И хорошенько растираем все по мясу. И в таком состоянии можно было бы оставить его промариноваться на сутки, часов на 12 хотя бы, для того, чтобы мясо посильнее просолилось. Но за счет того, что мы используем достаточно концентрированное большое количество соли и перца, на мой взгляд, этого делать совсем не нужно. Поэтому дальше скручиваем плотный рулет и плотно перевязываем его шпагатом или кулинарной ниткой. Все лишнее можно убрать. Вот такой шикарный гигант получается после простых манипуляций. Теперь наша задача приготовить мясо внутри полностью. Для этого мы будем на достаточно низкой температуре, 160 градусов, томить его под фольгой примерно 2,5, может быть даже 3 часа, чтобы он внутри полностью приготовился. И для того, чтобы внутри под фольгой лучше образовывалась такая паровая рубашка, можно налить либо небольшое количество воды, либо для аромата я использую белое сухое вино. Его нужно совсем немного. Наливаем на дно формы для запекания и укладываем рулет. Не стоит переживать, что мясо достаточно впритык находится к форме. Во время запекания оно немножко подожмется, плюс оно даст свой собственный сок, который разбавит вино. И влаги для того, чтобы оно парилось внутри, будет достаточно много. Поэтому закрываю фольгой и отправляю в духовку для начала на 2,5 часа.
Не прижимайте фольгу слишком сильно к мясу, оставьте свободное место для циркуляции воздуха и влаги во время его приготовления. Ну что, друзья, у нас прошло 2,5 часа, как наша свинина стояла в духовке. Давайте снимем фольгу и посмотрим, что там происходит. Аккуратно, очень горячо. Как я и говорил, она довольно сильно подужалась, а воды было достаточно вместе с вином для того, чтобы полностью пропарить ее. Теперь наша задача добиться максимально хрустящей шкурки, насколько нам позволит наша духовка. И для этого есть тоже несколько своих лайфхаков. Сейчас переносим ее из этой миски на решетку, так, чтобы снизу и сверху наша грудинка могла обдуваться, точнее наш рулет мог полностью горячим воздухом обрабатываться. Беру для этого 2 вилки и аккуратно переношу. Наша задача сейчас максимально обсушить рулет сверху. Для этого есть тоже несколько своих способов. Что мы делаем? Мы берем вилку и прокалываем шкурку достаточно часто. Делаем в ней наколы. Видите, через них сразу начинает выходить влага и жир. И в таком состоянии можно оставить ее просохнуть минут на 10-15. Но для того, чтобы влага еще лучше выходила, мы будем использовать соль. Крупной солью посыпаю сверху, прямо по шкурке. И вот так вместе с солью дадим постоять ей 10-15 минут. Я пока отдохну. Для вас через секунду мы уже продолжим. Прошло 15 минут, друзья, и вы можете видеть, как соль активно вытянула влагу. Она сама немножко начала таять, большое количество подтеков по всей площади нашей шкурки. Теперь наша задача немножко счистить эту соль. Можно сделать это бумажной салфеткой, полотенцем, кисточкой, как вам удобно. Главное постараться максимально аккуратно, нежно очистить шкуру от влаги и соли. Мы просто берем и протираем. Протерли от влаги, насколько это возможно, и теперь возвращаем наш рулет запекаться в духовку. Вот здесь важно разогретую до 200 градусов минут на 30-40, для того, чтобы корочка стала максимально хрустящей. Если у вас есть режим конвекции, идеально, врубайте его, лучше обдувается воздухом, быстрее корочка становится хрустящей. Если такого режима в вашей духовке нет, то используйте нагрев вверх и низ, но обязательно 200 градусов и не меньше 30 минут. Вообще смотрите по ситуации, возможно даже 40-45. Но мне обычно 30-35 минут хватает. Долго разговариваю, открываю духовку, отправляю запекаться и ждем. Ну что, друзья, наш закусочный рулетик готов. Я дал ему немножко остыть. Вы видели подсъемку сразу после того, как я достал его из духовки. Сейчас я дал ему немножко постыть, чтобы просто его было удобнее резать и пробовать. Берем вилки, переносим на доску. Краешки немного подгорели, это неудивительно, температура высокая, а эти части, получаются, самые тонкие. Но давайте разрежем в самом центре и посмотрим, насколько все приготовилось. Для этого лучше использовать нож-пилочку. Прорезаем шкурку по кругу. А дальше можно воспользоваться обычным острым ножом. По-моему, кусочек на бутерброд получился достойный лайка. А я буду благодарен, если вы поставите лайк этому видео, поделитесь им со своими друзьями, ну и оставите комментарий. А сейчас давайте пробовать. Это безумно сочно и ароматно.
Вот идеальное мясное изделие, не дать не взять. В холодном виде, в горячем виде, в бутерброды. Великолепно. Друзья, готовьте обязательно в заготовку. Нарезали, запаковали, завакуумировали, заморозили. Нет, похоронили в холодильнике. И дней 5 вообще спокойно держится. Идеальное мясо. Обязательно готовьте.